занимаюсь уже три года боксом. Занимаюсь, потому что мне нравится. Я всегда любил заниматься спортом, драться на улице. Вот и пошел на бокс. Когда мы приехали в Украину, мы жили полтора или два года в Одессе. А там не было возможности с деньгами, и я не занимался там спортом вообще. Но я хотел, я ходил на турники, все дела, качался. Я был еще полненький такой. А когда приехали в Киев, вот. Э -э, появилась возможность, бесплатный зал, я там начал заниматься, начал участвовать на соревнованиях. Но сначала я хотел для себя так заниматься, чтобы не трогали меня на улице, ну, там, чтобы защищать себя. Там, Начал получаться, тренер сказал, что у меня получается, чтобы я участвовал на соревнованиях, ну и так потихоньку начал боксировать и довольно достиг хороших достижений с такое время. Удар, конечно, сзади удар. Ты бьешь, так? Ты... Я тебя не схватил. Но плечо дай тоже, давай. Я в 6 утра встаю, всем у меня начинается тренировка, в 7 утра. Потом в школу, у меня школа рядом просто, на Подоле все рядом находится. Я везде усп успеваю. Ну да, бывает там попаздываю на 10-15 минут на первый урок, но вот так, и гулять, и тренироваться, все успеваю. Три раза был на чемпионате Украины, чемпионаты Киева выигрывал, международные турниры, то есть в Украине везде, везде боксирую участвую, а за границу не, не смогу поехать, так как нету гражданства Украины. Нет. Да. Да. Ну, с Касимом я недавно познакомился. До этого он занимался в другом клубе, и у него был другой тренер. Он очень трудолюбивый, ну, такой устремленный, у него есть мечта, ну, стремление, это очень важно. Да, он планирует ну, участвовать на чемпионате Киева, Украине. И если будет шанс попасть на чемпионат Европы, поехать на чемпионат Европы. Ну, и если все удачно сложится, он может поехать на Олимпиаду. Он открыто занимается ну, спортом, учится, знает язык. То есть он адаптирован. адаптирован буквально к нашему обществу и полноценный член этого общества. Я считаю, ну, этот человек еще, мало того, еще может э, принести успех и результат ну, нашему государству. Мне нравится Украина, люди приятные, относятся хорошо, уважают, и я уважаю их за это. Но я хочу поступить в институт культуры на тренера. Думаю, что с меня будет тренер хороший. Ну, нравится, просто это уже хобби. Ну, от бокса я уже никуда не денусь. Ну, то есть я без бокса уже не могу. Вот. Неделю я не тренируюсь, мне уже плохо становится. Хочется выйти, потренироваться, побегать, подраться. То есть без бокса уже никак.